2004 год. Большая страна тяжело переваливалась из кровавого хаоса 90-х в сытую эпоху нулевых. Но этот переход случался там, в столицах. Там уже сияли неоном витрины и росли стеклянные башни. Сюда, на седой Урал, новое время пришло только в виде ценников. Город в низине не имел лица. Только затяжной, неизлечимый диагноз. Панельные пятиэтажки жались к затопленной шахте. Они пропитались кислой пылью и липкой безнадежностью. Здесь старели к 30. Никто еще не подозревал, что сегодня ночью этот диагноз начнут лечить хирургическим путем. Закон в этих краях давно не носил погоны. Он носил тяжелую кожанку поверх спортивного костюма и ездил на тонированных иномарках. Методично собирал плату за право просто дышать. Местная милиция не служила народу. Она выгодно вложилась в обстоятельства. Криминал перестал быть подпольем. Он работал управдомом. Крышевал ларьки с паленой водкой и утилизировал органический мусор, в который превращались забытые государством люди. Трасса на выезде из города лежала пустая, вымороженная и серая. Резкий колючий ветер с гор гнал по разбитому асфальту мелкую гравийную крошку и грязные обрывки полиэтилена, цеплявшиеся за сухие стебли полыни на обочине. Женщина стояла у самого края проезжей части. У ее ног лежал тяжелый, выцветший рейдовый рюкзак. Он повидал больше грязи, чем этот город. На ней была заношенная куртка цвета хаки поверх толстого армейского свитера. Ее лицо казалось стертым, словно по нему прошлись наждачкой. Базовая, непроницаемая маска. Ни возраста, ни эмоций. Обыватель мазнул бы по ней взглядом и тут же забыл, приняв за обычную бабу трудной судьбы. Но загляни, обыватель, ей в глаза, отшатнулся бы в животном ужасе. За выцветшей радужкой скрывалась выжженная земля и холодное терпеливое ожидание новой крови. Ее звали Анна. За плечами 2 командировки на Северный Кавказ. Служба инструктором в спецназе. Сотни часов рукопашного боя на скользком от крови татами. И тяжелая контузия, оставившая пульсирующую боль в виске. Она мерила шагами асфальт равнодушной страны уже 4-й месяц. Шла от города к городу. Пыталась уйти от запаха сгоревшего пороха и влажных звуков зимних зачисток. Она искала тишину, но находила лишь гул чужих, поломанных жизней. Вдали послышался нарастающий гул. Черный лак новенького BMW X5 разрезал серый пейзаж промзоны. Внедорожник выделялся на этой трассе дико и чужеродно, как золотой перстень на руке прокаженного. Внедорожник резко тормознул, клюнув носом. Немецкий двигатель сыто и ровно урчал, игнорируя холодный уральский ветер. Тяжелое черное стекло медленно поползло вниз. Наружу мгновенно вырвался густой, бьющий по ушам бит низкопробного блатника и тяжелый запах, в котором смешались дорогой приторный парфюм и сильный перегар элитного алкоголя. В просторном салоне развалились 3 местных мажоров. Та самая золотая перхоть, осыпающаяся с плеч чужой роскоши. Они смотрели на мир через тонировку с абсолютной уверенностью. Этот задыхающийся город — их личная песочница, а люди за окном — просто декорации, топливо для их развлечений. За рулем вальяжно откинулся Денис. Фамилия Шилов. Статус в пищевой цепи города — сын полковника, бессменного начальника местного РОВД и теневого бенефициара всего, что приносило хоть какую-то прибыль в радиусе 50 километров. От нелегальных угольных копанок до точек сбыта героина на окраинах. «Эй, подруга!» — Денис высунулся в окно, зябко ежась от ветра. Он оскалился, демонстрируя идеально белые зубы. Дорогие стоматологические инвестиции на фоне повального кариеса земляков. «До трассы подбросить? Садись давай, не мерзни. Места, как видишь, вагон».
Анна не ответила. Ни один мускул не дрогнул на ее лице. Она медленно, экономя движение, наклонилась, подхватила за лямку свой тяжелый рюкзак, шагнула к машине, открыла заднюю дверь и молча опустилась на сиденье. Кожа салона скрипнула, обдав ее запахом химической свежести и кондиционера. Дверь захлопнулась с тем самым глухим, породистым звуком, который инженеры в Баварии разрабатывают годами. Джип рванул с места, вбрасывая порцию гравия в кювет. Из дорогих динамиков надрывался хриплый голос, повествующий о тяжелой арестантской доле и верной заточке под ребро. Анна сидела неподвижно, положив руки на колени. Ее взгляд скользил по затылкам сидящих впереди. Она не испытывала страха. У нее давно атрофировалась эта железа. То, что сейчас происходило в ее голове, было сухой, профессиональной оценкой оперативной обстановки. Она смотрела на их гладкие костяшки и расслабленные шеи, беспечно подставляющие артерии под удар. Салон был пропитан дешевыми понтами и слепой уверенностью в своей неуязвимости, которую она собиралась сломать через несколько секунд. Там, в горах Чечни, Анна видела людей, которые убивали. За идею, за веру, за кровную месть. Или просто потому, что это стало их ремеслом. Те люди были другими, сухими, как прошлогодний хворост. Их тела напоминали сжатые стальные пружины даже в покое. От них пахло потом, оружейным маслом и готовностью к смерти. А здесь, в тепле кожаного салона, сидели маменькины сынки. Вся их мнимая угроза черпалась из банковского счета и телефонной книжки, где первым номером был записан дежурной милиции. Они не были бойцами. Обычный сбой естественного отбора. Они выжили только потому, что настоящие хищники в этот лес еще не заходили. Минут через 5 пейзаж за окном неуловимо изменился. Вместо того, чтобы уйти на развязку, ведущую к автовокзалу, Денис, не сбавляя скорости, крутанул обтянутый кожей руль вправо. Тяжелая машина, переваливаясь на ухабах, съехала с асфальта на разбитую бетонку, петляющую в сторону заброшенного еще в советские времена гаражного кооператива. Мелькнул ржавый гофрированный металл ворот, потянулись кучи слежавшегося строительного мусора, остовы сгоревших машин. Мертвая зона. Идеальное место для тех дел, которые не терпят чужих глаз. Раздался сухой короткий щелчок, центральный замок. Механический звук блокировки дверей в тесном пространстве прозвучал как лязг тюремного засова. Для любой другой женщины на месте Анны этот звук стал бы точкой невозврата, моментом, когда сердце ухает куда-то в желудок, а горло перехватывает липкий ужас. Для Анны это был просто сигнал к смене тактического режима. «Приехали», — грузно развернулся широкоплечий Макс, чей взгляд лучился тяжелой пьяной похотью хищника, не понимающего слова «нет». «Сейчас мотор заглушим и будем близко знакомиться». «Дэн, Макс, тормозите!» — нервно вмешался третий парень, сидевший рядом с Анной. Он испуганно вжался в угол салона. «Нахрена нам это надо? Отпустите ее, пацаны, а?» «Заткнись, Леха!» — огрызнулся Денис и нажал кнопку. Дверь со стороны Анны разблокировалась. Анна не закричала, не стала вжиматься в сиденье, не заплакала и не спросила дрожащим голосом: «Ребята, что вы делаете?» Ее тело уже все решило само. Разум плавно отошел на второй план, уступая место вбитым на подкорку протоколам ближнего боя. Пульс чуть замедлился, зрение приобрело туннельную четкость, выхватывая только уязвимые точки на телах противников. Дверь распахнулась снаружи. Денис стоял у проема, лениво поигрывая тяжелым брелоком сигнализации на пальце, ожидая, когда жертва начнет молить о пощаде. Макс, кряхтя, потянулся с переднего сиденья назад, растопырив пятерню, чтобы ухватить Анну за воротник куртки и вытащить наружу. Это была их последняя секунда в статусе физически полноценных людей.
Она сработала исключительно на рефлексах, отточенных годами до абсолютного мышечного автоматизма. В ее движениях не было ничего от красивых киношных драк с высокими ударами ног и эффектными стойками. В тесном пространстве машины работала только жестокая физика и знание человеческой анатомии. Ее левая рука метнулась вверх с невероятной скоростью, жестко перехватывая запястье тянущегося к ней Макса. Резкий короткий рывок на себя, использующий массу его же тела. Кинетическая энергия движения здоровяка встретилась с жестким основанием ладони Анны. Удар пришелся точно снизу вверх в подбородок. Раздался глухой стук клацнувших зубов. От резкого сотрясения мозг Макса мгновенно отключился. Глаза здоровяка закатились, и он тяжелым, безвольным мешком осел в пространство между передними сиденьями. Денис дернулся, инстинктивно подавшись назад. Его размягченный безнаказанностью мозг отказывался обрабатывать поступающую информацию. Картинка не складывалась. Покорная, забитая жертва с обочины вдруг начала рвать плоть с эффективностью промышленной мясорубки. Анна скользнула из салона наружу. Движение было плавным, текучим. Она словно перетекла из тени машины на серый бетон. Денис, опомнившись, взревел матом и замахнулся для удара. Замах был широким, размашистым, с оттягом от самого плеча. Классическая ошибка из уличной драки пьяных подростков. Игнорируя блок, она шагнула в мертвую зону атаки. Перехватила вытянутую руку и провела жесткий рычаг локтя. Влажный щелчок разорванных связок навсегда лишил мажора возможности поднимать руку на людей. Животный крик мажора разорвал тишину мертвых гаражей. Но Анна не дала ему даже набрать в легкий воздух для второго вопля. Она провела быструю хирургическую коррекцию. Короткий, мощный апперкот основанием ладони снизу вверх, точно в челюсть. Челюстные кости клацнули с такой силой, что Денис глубоко прокусил собственный язык. Кровь брызнула на кожаную куртку. Сын полковника рухнул на грязный, перемешанный с мазутом мартовский снег, мгновенно превратившись в воющую, пускающую кровавые слюни, беспомощную массу. Третий, Леха, до последнего пытавшийся отговорить приятелей, вышел из ступора. В панике он попытался вывалиться через дверь. «Не бей! Я же против был!» Анна в 2 шага обошла кузов. Как только парень высунул ногу и оперся на нее, она с силой пнула тяжелым берцем по открывающейся двери. Металл ударил прямо в колено. Сустав вылетел с тошнотворным хрустом. Тонкий скулёж гармонично вплелся в звуки индустриального пейзажа. Она на долю секунды задержала взгляд на корчащемся парне. Леха ведь до последнего был против насилия, пытался их остановить. Короткая, острая игла мимолетного сожаления кольнула под ребрами, напомнив, что мир не бывает строго черно-белым. Но в темноте и адреналине схватки разбираться было некогда. На любой войне всегда есть неизбежный сопутствующий ущерб. Весь процесс, от щелчка центрального замка до падения третьего тела, занял ровно 42 секунды. Анна не запыхалась, дыхание оставалось ровным. Она спокойно подошла к корчащемуся на земле Денису, присела на корточки, не обращая внимания на его скулёж, и методично, по-деловому, обшарила карманы кожаной куртки. Вытащила ключи от X5. Затем открыла пассажирскую дверь, перегнулась через хрипящего Макса и открыла бардачок. Среди вороха дисков и мятых купюр ее пальцы наткнулись на тяжелый пластиковый корпус. Анна вытащила находку на свет. Это была массивная, портативная милицейская рация. Профессиональная, дорогая вещь, работающая на ведомственных частотах. Появление такого девайса в машине у сопляков выглядело странно, но сейчас это было неважно. Анна коротко крутанула тумблер включения, динамик отозвался тяжелым, живым шипением эфира. Добивать она их не стала. Угроза была нейтрализована, а тратить усилия на этот мусор не имело тактического смысла. Анна закинула свой потертый рюкзак на плечо, поправила лямку и, не оборачиваясь, растворилась в сером лабиринте ржавых гаражных боксов, оставив Дениса харкать кровью и обломками дорогих зубов в экран разбитого мобильного телефона.
Просторный кабинет начальника районного отдела внутренних дел пах дорогой полиролью для мебели, застарелым сигарным дымом и коньяком, которые здесь пили не для вкуса, а для статуса. Полковник Шилов стоял у панорамного окна, заложив руки за спину. Грузный человек с лицом цвета сырого мяса. В его водянистых глазах светились только суммы откатов и схемы теневых активов. Он единолично совместил в городе должности судьи, палача и казначея, и еще не знал, что за ним уже выехал палач более высокого ранга. Тяжелая дубовая дверь кабинета распахнулась без стука. Двое крепких оперативников в гражданском, пыхтя от натуги, втащили под руки Дениса и усадили его на кожаный диван. Шилов медленно обернулся. Лицо его единственного сына напоминало кусок отбитого сырого фарша. Дорогая куртка залита кровью, челюсть неестественно свернута на бок, а правая рука висела вдоль тела безвольной, сломанной плетью. Денис мычал, пуская красные слюни на персидский ковер. В первую долю секунды в груди полковника горячо шевельнулась слепая примитивная отцовская ярость. Желание схватить табельное оружие и пойти расстреливать всех подряд. Но эта эмоция тут же была безжалостно задавлена холодным, расчетливым интеллектом администратора коррупционной системы. Шилов подошел ближе. Он смотрел на стонущего парня не как отец на избитого сына. Он смотрел на него так, как опытный директор завода смотрит на внезапную глубокую трещину в несущей стене главного цеха. Или как вожак стаи смотрит на паршивую овцу, которая навела чужаков на логово. Это была оценка чистого убытка и рисков для всей его нелегальной империи. «Кто это сделал?» – прохрипел полковник. Голос его был тихим, но от этого тона у оперов по спине побежал неприятный холодок. «Баба!» – Денис с трудом разомкнул разбитые губы, сплевывая кровь на ворс с ковра. Слова давались ему с мучительной болью. «С трассы подобрали. Макса вырубила. Лёхе ногу сломала. Раз — и все». Шилов отвернулся и медленно пошел к своему массивному столу. Желваки на его лице ходили ходуном, мысль работала четко и безжалостно. Если какая-то заезжая шмара, обычная обочинная девка, может среди бела дня до полусмерти искалечить его сына, забрать ключи от машины и спокойно уйти, значит, система дала сбой. Значит, город потерял страх. А липкий животный страх был главной, единственно твердой валютой, на которой держалась вся его империя. Если слухи об этом поползут по району, авторитету конец. Братва и коммерсанты быстро почуют слабость. Но хуже всего было другое. Рация. Сын признался, что девка обшарила бардачок и забрала дорогую ведомственную Моторолу. Это была не просто потеря игрушки. Чужак с милицейской волной в кармане, который видит город насквозь и слышит все оперативные переговоры, это смертельная угроза для всех его теневых схем. Если эта сука окажется не просто бродяжкой, а профессионалом, и сдаст рацию с фиксированной частотой УСБ или областным прокурором, начнется проверка. А за ней потянется все. Транзит, контроль над шахтами, недоимки. Это похоронит полковника под обломками собственной империи. Решать вопрос нужно было немедленно и максимально тихо. А трещины в фундаменте нужно заливать только одним раствором. Свинцом и кровью. Желательно чужой. Полковник сел в кресло, снял трубку внутреннего правительственного телефона и нажал кнопку вызова дежурной части. «Дежурный». Тон Шилова был рубленым, не терпящим даже мысли о возражении. «План перехват по району. Личный состав поднять по тревоге. Выдать броню, каски и автоматы. Перекрыть выезды, прочесывать промзоны и вокзалы». «Товарищ полковник», — голос дежурного на том конце провода дрогнул от неожиданности. «Какое основание для усиления? Мы же не можем без приказа вооруженное нападение на сотрудников?» Рявкнул Шилов, давя на трубку с такой силой, что хрупкий черный пластик жалобно хрустнул. «Работала профи. Вооружена и опасна. Приказ.
При сопротивлении огонь на поражение. Живой не брать. Исполнять. Шилов с грохотом швырнул трубку на аппарат. Он тяжело откинулся на спинку кресла и достал из хьюмидора сигару. Руки его были абсолютно спокойны. Только что одним телефонным звонком он легализовал заказное убийство. Закон окончательно превратился в послушное оружие в руках беспредельщика, надевшего форму. Ветер стихал, уступая место промозглому, пробирающему до костей холоду. Анна сидела на холодном бетонном перекрытии 4-го этажа, недостроенного еще с 80-х годов торгового центра. Металлический каркас здания чернел на фоне сумеречного неба, как ребра гигантского мертвого кита. Она плотно вжималась спиной в холодную стену, сливаясь с густой тенью. В кармане ее куртки, убавленная на минимальную громкость, тихо шипела трофейная милицейская рация. «Внимание всем постам, всем мобильным группам», — говорит дежурный. Ориентировка. Женщина славянской внешности, 30-35 лет, куртка хаки, темный рюкзак, армейские ботинки, вооружена, владеет рукопашным боем, крайне опасно, подозревается в вооруженном нападении. Приказ — в переговоры не вступать, огонь на поражение. Голос диспетчера звучал монотонно, без эмоций, отмеряя слова, как аппарат искусственного дыхания отмеряет порции кислорода умирающему. Анна осторожно выглянула из-за бетонного края и посмотрела на город, раскинувшийся внизу. На перекрестках тускло освещенных улиц суетливо замигали синие проблесковые маячки. Улицы, словно тромбы в венах, перегораживали грязно-серые патрульные уазики. Она видела с высоты, как из машин горохом высыпают люди в серой милицейской форме, неуклюже натягивая бронежилеты и передергивая затворы укороченных автоматов Калашникова. Она поняла все сразу. Ставки взлетели до небес, пробив стратосферу. Обычный бытовой конфликт, банальная самооборона против оборзевшей шпаны, мгновенно перешел в статус масштабной милицейской облавы с приказом на ликвидацию. Полковник решил играть по-крупному, но хитро. Шилов, будучи провинциальным князьком, прекрасно понимал, что официальные антитеррористические протоколы привлекать нельзя. Доложи он наверх о чем-то серьезном, и в город тут же нагрянут федералы или областное управление, которым плевать на его схемы. Поэтому он инициировал внутренний, локальный перехват под легендой дерзкого ограбления и нападения на сотрудников. Это давало ему полный контроль над операцией. Вся его карманная армия сейчас была спущена с цепи, чтобы без лишних свидетелей из области загнать жертву в угол. У Шилова была ровно одна ночь. 12, может быть, 14 часов, чтобы найти ее, застрелить при задержании и спрятать концы в воду, торжественно отчитавшись перед своими же о ликвидации опасной вооруженной преступницы. У Анны было ровно столько же времени, чтобы просто остаться в живых. Но бежать, пытаться прорваться сквозь оцепление было нельзя, это была верная смерть. Люди Шилова сначала будут стрелять во все, что движется в зоне оцепления и подходит под ориентировку, и только потом, пиная труп сапогом, станут подкидывать в карманы улики. У нее не было ни единого шанса выжить, оказавшись перед операми, у которых в ушах звучит прямой приказ хозяина на ликвидацию. Шилов думал, что бросил уставшую дичь на растерзание своим цепным псам, но совершил фатальную ошибку. Он сам запер их в одной клетке с волкодавом, который уже почуял запах свежей крови. Наступала ночь. Город стремительно погружался в густую, плотную, как холодный деготь, темноту. Уличные фонари здесь не горели. Бюджет на освещение улиц еще 3 года назад был переведен на счета подставных фирм-однодневок и обналичен. Панельные пятиэтажки с темными провалами окон стояли во мраке молчаливыми надгробиями. Анна начала движение. Она не стала искушать судьбу на открытых, простреливаемых улицах. Ее маршрут пролег через темную, изрезанную изнутри изнанку спального района.
Она скользила в густых тенях между панельными домами, безошибочно используя уродливую, хаотичную архитектуру дворов как тактическую карту. Перелезала через обледенелые бетонные заборы, срезала углы через неосвещенные арки, замирала в слепых зонах за мусорными баками и старыми металлическими детскими площадками. Зрение быстро адаптировалось к мраку, выхватывая контуры предметов в тусклом свете редких окон и тревожных отсветах милицейских мигалок, скользящих по стенам пятиэтажек. Завернув за угол очередного дома, прямо перед собой, в тесном, заставленном ржавыми ракушками гаражами дворе, она услышала приглушенные голоса. Она замерла, слившись с тенью кирпичной трубы. Двое. Мужчины. На обоих форменные брюки, но сверху накинуты кожаные куртки, скрывающие знаки различия. Оперативники. Однако их методы поиска выглядели своеобразно. Они обходили коммерческие киоски, затерянные во дворах, якобы опрашивая свидетелей, но на деле по-хамски потрошили кассы и трясли перепуганных продавцов, пользуясь режимом тревоги как предлогом для откровенного мародерства. Шелов совсем берега попутал, старый хрен. Донесся снизу сиплый, прокуренный голос одного из них. Чиркнула зажигалка, осветив мятое лицо. Из-за своего ублюдка недоделанного весь отдел на уши поставил. И так всю неделю без сна пашем. «Не ной, Серега», — отозвался второй, пряча что-то в карман. «Найдем бабу, батя премию выпишет. Не найдем, хоть ларечников нормально потрясем. У них сейчас жим-жим, любую дань отдают. Я уже с 3 точек навар снял». Они, озираясь, зашли в темный, воняющий мочой подъезд панельной хрущевки, чтобы спокойно раскурить сигареты в укрытии от ледяного ветра. Анна скользнула следом за ними, как тень, отделившаяся от стены. Тяжелая металлическая дверь подъезда с неработающим кодовым замком была заботливо подперта половинкой кирпича. Тишина подъезда нарушалась только шарканьем подошв и очередным щелчком газовой зажигалки. Яркое желтое пламя на секунду выхватило из сырого мрака 2 одутловатых, небритых лица. Анна бросилась вперед, но ботинок предательски скрипнул по битому стеклу. Оперы мгновенно обернулись, один из них рефлекторно потянулся к кобуре, заставляя ее атаковать грязно и в лоб, теряя эффект полной неожиданности. Первый акцентированный удар тяжелого ботинка пришелся точно под колено ближнему оперативнику. Сустав не выдержал резкого бокового смещения. Произошел мгновенный механический отказ. Мужчина глухо охнул и, теряя опору, начал заваливаться в бок. Второй опер успел выхватить ствол, но Анна с отчаянным рывком вцепилась обеими руками в его запястье, уводя линию огня вверх. Грянул выстрел в потолок, осыпав их штукатуркой, после чего завязалась тяжелая вязкая возня на грязном полу. Она вывернула ему кисть, и они вместе рухнули на бетон, но еще в падении ее локоть, ведомый жестким натренированным рефлексом, коротко и страшно прилетел оперативнику точно в висок. Первый, тот, что с выбитым коленом, корчась на грязном полу, инстинктивно потянулся за пазуху, пытаясь вытащить из оперативной кобуры табельный пистолет Макарова. Анна с силой наступила подошвой берца на его предплечье, намертво пригвоздив руку к холодным бетонным ступеням. Короткий, математически точный удар носком ботинка в височную кость перевел и этого сотрудника органов правопорядка в глубокий спящий режим. 2 тела лежали на заплеванном бетоне. Бой занял не больше 30 секунд. Она присела на корточки, опытной рукой быстро и бесшумно обыскивая карманы курток. Пистолеты ее не интересовали. Табельное оружие — это лишний вес, лишний шум и 100% статья, если дело все-таки дойдет до следствия. Ей нужны были информация и ресурсы. Ее длинные пальцы нащупали во внутреннем кармане второго, более разговорчивого опера, служебную рацию и пищащий пейджер. Анна осторожно приоткрыла дверь подъезда, поймав на экран пейджера тусклый,
желтушный свет далекого уличного фонаря. То, что она прочитала, заставило ее стиснуть зубы. Короткое текстовое сообщение от абонента Шилов Д.А. гласило: «Брать живой или мертвой? Спрятать концы в воду». Из рации в этот же момент донесся хриплый голос полковника, дублирующий этот приказ для всех мобильных групп. Анна долго смотрела на эти светящиеся буквы. В ее воспаленном сознании, привыкшем делить мир на своих и чужих, ломалась последняя хрупкая стена иллюзий. Она думала, это обычный коррумпированный город, но перехваченные приказы вскрыли правду. Милиции здесь не существовало. За серой формой прятался легализованный криминальный синдикат. И теперь она обязана выжечь его дотла. Анна сунула трофейный пейджер в карман. Затем перевела взгляд на рацию, которую отобрала у второго опера. Она была заметно новее, легче и компактнее той массивной ведомственной бандуры, что Анна забрала из бардачка БМВ на трассе. Как профессионал, она привыкла считать каждый грамм веса. Расстегнув клапан рюкзака, Анна достала старую тяжелую радиостанцию «Мажора». Сравнила габариты. Выбор был очевиден. Настроив новую компактную рацию, опера на ту же частоту городского РОВД, она безжалостно швырнула старый громоздкий прибор в глубокий заснеженный угол за мусорными баками. Меньше веса, больше маневренности. На маленьком монохромном экране пейджера тем временем мигнуло новое входящее сообщение из дежурной части, адрес ее возможного района и короткий сухой приказ: «Живой не брать». Холод внутри нее окончательно сменился ровным, обжигающим жаром. Она поняла, что охота пошла по-крупному. Банальное физическое выживание перестало быть главной целью этой ночи. Ближе к утру температура резко упала. Морозный, звенящий воздух обжигал легкие при каждом вдохе, превращаясь в белый пар. Анна, оторвавшись от очередного патруля, спустилась через незапертый ржавый люк в магистральную теплотрассу. Подземный коллектор встретил ее удушливым запахом старой ржавчины, подтекающей кипящей воды, гниющих тряпок и крысиного помета. Густой, влажный пар висел в воздухе непроницаемой пеленой, искажая перспективу и звуки. Толстые трубы, небрежно обмотанные стекловатой, уходили в бесконечную бетонную кишку, теряясь во мраке. Она выбрала сухое место на бетонном выступе и тяжело опустилась на него, прислонившись спиной к горячей трубе. Мышцы гудели от напряжения. Ей нужна была короткая передышка, чтобы переварить новую информацию, согреться и выстроить новую диспозицию. Расстегнув молнию рюкзака, Анна достала купленный еще на автовокзале нехитрый дорожный паёк, завернутую в пакет половину нарезного батона, начатую палку сухой копченой колбасы. Обычная еда обычного человека, волею судя показавшегося на этой зимней трассе. Достала складной нож. Спокойно, без суеты, она отрезала пару толстых кругляшей колбасы, соорудила простой бутерброд и начала медленно, тщательно пережевывать. Организму требовались калории, чтобы согреться и заставить уставший мозг соображать быстрее. В этот момент она не думала о Шилове или погоне. Она просто восстанавливала ресурс. Тишину подземелья нарушало только монотонное падение капель. И вдруг, где-то в самой глубине коллектора, сорвался с крепления и с резким оглушительным лязгом ударился о металлическую трубу кусок железной арматуры. Звук был резким, как выстрел хлыста. Пространство перед глазами Анны моргнуло и разорвалось. Запах гнилой ржавчины мгновенно, вытесняя реальность, сменился кислым, едким запахом сгоревшего пороха, свежей крови и сырой, перекопанной взрывами Кавказской земли. Год 2001. Зима. Зачистка аула в Аргунском ущелье. Металлический лязг чужого затвора за стеной. Она помнила этот момент,
до микрона. Помнила, как молодой напарник, вопреки уставу, первым шагнул в темноту проема, как его лицо превратилось в кровавое месиво от очереди в упор. Помнила свой нечеловеческий прыжок в комнату, ледяной холод спускового крючка и методичное уничтожение огневой точки, пока не кончились патроны. Накативший приступ ПТСР ударил тяжелой удушливой волной, грозя полностью затопить сознание, смыть контроль. Сердце бешено заколотилось, ударяясь о ребра, как пойманная птица, дыхание перехватило. На лбу выступил холодный, липкий пот. Пальцы судорожно впились в ткань штанов. Но Анна не стала паниковать и бороться с приступом. Бороться с собственным разумом значит проиграть. Она сделала то, чему в совершенстве научилась за эти годы внутренней пустоты и боли. Она использовала свою травму как рабочий инструмент, как допинг. Воспоминания о войне наложились на текущую реальность, слившись воедино. Животный страх и боль потери трансформировались в холодную, звенящую, кристально чистую тактическую ясность. Темнота подземного коллектора перестала быть пугающей могилой. Она стала родной маскировочной сетью. Звуки капающей воды и шорохи крыс превратились в четкие маркеры акустического контроля периметра. Она зажмурилась и начала дышать. Медленно. Вдох на 4 счета. Задержка. Выдох на 4 счета. Контролируя каждый удар пульса. 1, 2, 3. Иллюзии кончились. Да, можно было просто уйти. Она знала, как это сделать. Уйти тайными тропами через старые коммуникации, просочиться сквозь дырявое милицейское оцепление, пока обезумевший Шилов гоняет своих цепных псов по пустующим промзонам на другом конце города. Можно было раствориться в утреннем тумане, сесть на проходящий товарняк и навсегда забыть этот город, как дурной сон. Спасти свою жизнь. Но тогда эти упыри в погонах продолжат жрать людей. Денис, когда ему вправят челюсть, купит на папины деньги новый блестящий БМВ, посадит туда новых дружков и однажды сломает жизнь кому-то, кто не умеет бить в горло. А полковник Шилов, сидя в кожаном кресле, продолжит собирать кровавую дань, крышевать наркоторговцев, убивающих местных подростков, и отправлять наверх долю с чужих слез. Слова приказа на пейджере жгли память. Это была не просто улика. Это была карта болезни. Подтверждение того, что весь этот город поражен гнойной инфекцией. И эту инфекцию нельзя было вылечить таблетками или жалобами в прокуратуру, которая тоже, несомненно, была в доле. Хирургия требует скальпеля. Анна открыла глаза. Зрачки, расширившиеся в темноте, сузились, окончательно адаптируясь к полумраку подземелья. Взгляд стал жестким, тяжелым, немигающим. Превратившись из дичи в охотника, она поняла, чтобы уничтожить империю Шилова до прибытия федералов, нужно в одиночку прорваться в самое сердце осиного гнезда, кабинет начальника РОВД на 3-м этаже, где в стальном сейфе лежала смерть всего местного синдиката. Ей нужно было в одиночку, с голыми руками, ударить в самое защищенное, самое охраняемое место в этом проклятом городе. Анна методично, не торопясь, проверила и подтянула шнуровку на армейских ботинках. Достала из кармана новую компактную рацию «Опера» и коротким щелчком фиксатора перевела ее в режим постоянного прослушивания частоты. Поправила лямки рюкзака. Медленно поднялась в полный рост, разминая затекшие мышцы плеч. В голове больше не было шума, только четко расписанные сектора, маршруты подхода и пути отхода. Дичь умерла. Охота началась. Охота на хищников в их собственном логове.
Где-то глубоко в лабиринте теплотрассы гулко с присвистом ухнул прорвавшийся пар. Звук разнесся по трубам так, словно сам этот больной, задыхающийся город сделал тяжелый прерывистый вдох перед неизбежным и жестоким хирургическим вмешательством. Вмешательством без наркоза. Время, отведенное на ее операцию, утекало сквозь пальцы холодным конденсатом. Анна покинула коллектор через вентиляционную шахту за гаражным кооперативом «Энергетик», когда небо над городом приобрело цвет грязного свинца. Радиоперехват, который она слушала в подземке, давал сухую, лишенную эмоций картину. Гончие Шилова рыскали по промзонам. Они зачищали заброшенные цеха и подвалы, слепо следуя жесткому приказу руководства. Эфир был забит матом, тяжелым дыханием и докладами о пустых квадратах. Охотники искали фантом, опасную грабительницу, мишень с плаката. Они не понимали, что дичь давно наблюдает за ними из слепой зоны, выстраивая графики их маршрутов по их же собственным радиопереговорам. Система управления этим населенным пунктом была примитивной, но надежной, как чугунный утюг советской сборки. На вершине пищевой пирамиды восседал полковник, однако финансовые потоки, генерируемые человеческим страхом и беззаконием, требовали постоянного контроля. Из подслушанного эфира и перехваченных текстовых сообщений на оперском пейджере Анна быстро вычислила ключевое звено. У Шилова был заместитель по тылу, тучный майор Корнеев. Именно он выполнял функцию инкассатора и связного между теневым сектором местной экономики и милицейским общаком. Корнеев собирал дань с центрального рынка, курировал отгрузку левой древесины и распределял доли между нужными кабинетами. Он был кошельком всей системы. И этот кошелек имел одну критическую уязвимость – расписание, жестко продиктованное его привычками. Последняя шифровка на пейджере требовала сдать всю вечернюю кассу в «Березку» на северной окраине. А ленивые переговоры дежурного по рации подтвердили. «Корнеева не дергать, он в ведомственной бане, у него там встреча с коммерсантами из области, охрану на ворота выставьте». Каждую среду, независимо от погоды, планов перехвата и конца света, майор Корнеев посещал эту сауну. Там он смывал с себя трудовой пот, парился березовыми вениками и употреблял армянский коньяк в расслабленной обстановке. Тревога тревогой, план перехват планом, а финансовый отчет перед областными покровителями обязан поступать строго по графику. Банный комплекс для этой цели подходил идеально. Объект прятался за высоким кирпичным забором, увенчанным ржавой колючей проволокой. В морозном воздухе отчетливо пахло тлеющими березовыми дровами, жареным мясом и дорогим сигарным дымом. Запах сытости в городе, где большинство населения питалось макаронами с дешевой тушенкой. Анна находилась на позиции уже 40 минут. Она полностью слилась со стволом старой, узловатой сосны в лесополосе. Прямо напротив металлической двери запасного выхода, которым пользовалось исключительно начальство. Холод методично проникал под тонкую куртку, пытаясь сковать суставы, но тело игнорировало дискомфорт. Мышцы находились в режиме жесткого ожидания. Дыхание было сведено к минимуму. Тяжелая дверь со скрипом отворилась, ломая тишину. Изнутри в морозный воздух вырвался густой, мысленистый клуб белого пара, а вместе с ним пьяный смех и обрывок блатной песни. Следом на крыльцо вывалился массивный человек. Распаренный, красный, как вареный рак, он тяжело, с присвистом дышал, пытаясь удержать накинутый на плечи дубленный полушубок. Под полушубком колыхался дорогой импортный велюровый костюм, натянутый на огромный живот. Вслед за ним в проеме показался худой, суетливый мужичок в накинутой на куртку банной простыне, судя по заискивающей позе, местный управляющий. «Анатолий Борисович, дорогой вы наш!» — запричитал мужичок, заглядывая гиганту в лицо. «Вы ж простудитесь!»
На дворе лютый минус, ветер с гор. Пойдемте обратно в предбанник, там как раз свежее пивко привезли, раков горячих подали. Отвали, Михалыч, глухо с отдышкой пробасил толстяк, отпихивая его короткой толстой рукой. Дай дохнуть. И так в парилке чуть легкие не оставил. Дай прикурить лучше, спички отсырели. Михалыч тут же услужливо щелкнул дорогой зажигалкой, прикрывая огонек ладонями от пронизывающего ветра. Анна, затаившаяся в лесополосе, слегка прищурилась, фиксируя цель. Одышка, избыточный вес, имя, отчество — все идеально, до последнего паза сошлось с теми данными, что она час назад выудила из милицейского эфира и оперского пейджера. Перед ней стоял майор Корнеев, собственной персоной. От него даже на расстоянии веяло специфической сытой уверенностью человека, который привык покупать чужие судьбы оптом и в розницу. Управляющий, заметив, что майор глубоко затянулся и подобрел, подобострастно кивнул. «Ну, я тогда пойду к ребятам, Анатолий Борисович. Если что нужно будет, только свистните». «Иди», — буркнул Корнеев. Тяжелая дверь захлопнулась. Майор остался на ступенях один. Охраны рядом не было. На своей территории, в городе, где каждое живое существо исправно платило ему налог на право существовать, он чувствовал себя в абсолютной железобетонной безопасности. Это была критическая ошибка базового позиционирования. Анна рванула к крыльцу, проваливаясь в глубокий снег и с трудом сохраняя равновесие. Скользкий наст громко хрустнул под ботинками, и майор, услышав шум, успел обернуться, выставляя вперед массивные руки для защиты. Майор только успел сделать первую глубокую затяжку, с удовольствием выпуская в морозный воздух струю густого сизого дыма. Его мир перевернулся раньше, чем этот дым успел раствориться в темноте. Жесткий механический захват сзади. Правая рука Анны стальной змеей обвелась вокруг толстой влажной шеи Корнеева, намертво пережимая сонную артерию. Левая кисть жестко легла на затылок, фиксируя голову в неподвижном положении. Колено с хирургической точностью нанесло акцентированный удар под сгиб массивной правой ноги. Фундамент интерфейса рухнул. Корнеев упал на колени, издав сдавленный, булькающий звук из пережатой гортани. Сигарета выпала из ослабевших пальцев в сугроб, прошипев свою короткую термическую смерть. «Тихо!» — прозвучал над его ухом сухой, лишенный всяких человеческих интонаций голос. Корнеев даже не успел понять, как эта тень соскользнула с сосны и оказалась у него за спиной. Холодная сталь складного ножа, того самого, которым Анна минуту назад резала дорожную колбасу в коллекторе, жестко полоснула по шее, не прорезая кожу, а лишь обозначая смертельную границу. Одновременно с этим ее колено мертвой хваткой вдавило дубленку майора в стену, фиксируя его грузную тушу. «Дернешься или пискнешь, вскрою артерию». Так же тихо, почти на воображаемом выдохе, скомандовала она. «Кивни, если понял». Корнеев судорожно мелко закивал. Его маленькие глазки, только что щурившиеся от коньячной истомы, теперь были широко распахнуты. Хмель выветрился мгновенно. Кровеносная система впрыснула в мозг лошадиную дозу адреналина, вытеснив алкоголь концентрированным животным ужасом. Анна плотнее прижала лезвие к шее майора и жестким коротким толчком заставила его подняться. Подчиняясь безмолвной силе, Корнеев послушно встал на ноги, и она тут же погнала его вглубь заснеженного соснового бора, который стеной подходил к самому забору бани, подальше от желтых конусов уличных фонарей. Майор спотыкался, проваливался в глубокий снег и тяжело со свистом сопел, но шел абсолютно покорно. Инстинкт самосохранения опытного чиновника подсказывал ему, что сзади идет не обнаглевшая шпана и не бандиты, требующие долю. Сзади шла сама смерть, хладнокровная и профессиональная, а спорить с ней было нецелесообразно. Они остановились в глубоком овраге, наполовину засыпанном строительным мусором и прошлогодним снегом. Своеобразный городской могильник. «Кабинет Шилова. Сейф», — тихо сказала Анна, не отрывая ствол от его затылка ни на миллиметр. «Ключи, охрана.
Где черная бухгалтерия? Отвечай коротко». «Я не владею информацией», — забормотал Корнеев. Его голос дрожал. «Я по хозяйственной части. Ошибка вышла». Анна не стала тратить время на дешевое психологическое давление. В условиях жесткого цейтнота это нерентабельно. Она применила стандартный болевой протокол. Короткое, неуловимое движение. Анна чуть сместила руку, и тяжелое металлическое навершие рукояти ножа с глухим стуком сверху вниз обрушилось на левую ключицу майора. Кинетический импульс встретился с хрупкой структурой кости. Раздался сухой хруст. Кость не сломалась полностью, но дала глубокую трещину, отозвавшись в нервной системе ослепляющей вспышкой боли. Корнеев рухнул лицом в грязный снег. Он заскулил, как перееханная автомобилем дворовая собака, инстинктивно прижимая поврежденную руку к груди. «Времени нет», — ровным отстраненным голосом произнесла она. Взгляд оператора видеонаблюдения, фиксирующего ДТП. «Сейчас сломаю колено, потом выдавлю глаз. Умрешь от шока, найду другого. Говори». В ее интонации не было ни капли садизма или злости, только сухая констатация технологического процесса извлечения информации. Корнеев, лежащий в снегу, это понял. Он осознал, что перед ним не человек, с которым можно вступить в товарно-денежные отношения. Перед ним инструмент, для которого его физическое страдание — лишь побочный эффект добычи паролей. «В сейфе! База в сейфе!» — забормотал майор, глотая снег вперемешку с собственными слезами и слюной. «Третий этаж. Кабинет Шилова. Сейф старый, советский, но ключи Шилов всегда при себе на связке носит». «На чем база?» «Тетради и диск. Там все транзакции и откаты по области. Его страховой полис». «Из-за этого диска половина администрации сядет». Анна мгновенно проанализировала полученный массив данных. Диск. Оптический накопитель в бумажном конверте. Гигабайты человеческого горя, сломанных жизней и нераскрытых убийств, сжатые в примитивный код из нулей и единиц. База данных местной преисподней. «Охрана в отделе?» — тихо спросила она. «Все на выезде из-за перехвата», — хныкал майор, баюкая пульсирующую ключицу. «В здании только дежурный, прапорщик в оружейке и пара участковых. Кабинет Шилова на автономной сигналке «Геркон». Вы не пройдете». «Хватит», — коротко отрезала Анна. Она наклонилась. Жестким отработанным движением перевернула обмякшего майора на живот. Заломила его руки за спину. Извлекла из кармана куртки толстый пластиковый строительный хомут, расходный материал, заранее экспроприированный в гаражах. Вжик! Зубья фиксатора намертво впились в пластик, стягивая жирные запястья. Вторым хомутом она намертво зафиксировала его лодыжки, превратив заместителя начальника РОВД в неподвижный, скулящий куль. Анна быстро и профессионально похлопала ладонями по карманам его распахнутой дубленки. Пальцы тут же наткнулись на характерную жесткую тяжесть под левой подмышкой. Кожаная оперативная кобура, натянутая поверх велюрового спортивного костюма. Острый нож Корнеева не удивил, а вот наличие оружия у тыловика было кстати. Она расстегнула хлястик и извлекла вороненный пистолет Макарова. Тяжелый, надежный, пахнущий свежей оружейной смазкой. Анна привычным движением большого пальца проверила предохранитель, оттянула затвор. Патрон уже был в патроннике. Майор жить хотел и носил ствол взведенным. Она загнала ПМ в карман куртки. Теперь у нее был железный аргумент на случай, если в отделе все пойдет не по плану. «Замерзнешь насмерть раньше, чем найдут, считай, повезло», — бросила она напоследок. Развернулась и растворилась в темной стене зимнего леса. Здание районного отдела внутренних дел представляло собой классический образец унылого брежневского монументализма. Трехэтажная бетонная коробка, облицованная выцветающей кафельной плиткой. Узкие прямоугольники окон напоминали амбразуры дота.
Массивный бетонный козырек нависал над центральным входом, словно тяжелая челюсть бульдога. Внутри пульсировала мутировавшая бюрократическая система, смердящая потом избитых подозреваемых и оружейной смазкой. Настоящий завод по переработке человеческих жизней в теневой кэш, чьи конвейеры должны были остановиться этой ночью навсегда. Центральный вход заливал холодный свет ртутных ламп. За бронированным стеклом дежурной части маячил размытый силуэт сержанта. Он сидел, откинувшись на спинку стула, и вяло переключал каналы на пузатом телевизоре. Идти на фронтальный прорыв означало инициировать преждевременный визуальный контакт. Сержант нажмет красную кнопку под столом. Шум — это выстрелы, вой сирены и автоматическая блокировка всех выходов бронированными решетками. Анна обошла периметр здания с тыльной стороны. Внутренний двор, обнесенный 3-метровым бетонным забором с колючей проволокой, служил стоянкой для помятых патрульных автомобилей и одновременно свалкой списанного казенного имущества. Возле приземистой кирпичной пристройки, где располагалась автономная котельная, в мерзлой земле виднелся полузасыпанный снегом прямоугольник старой вентиляционной решетки. Она вела напрямую в подвальные коммуникации. Идеальная слепая зона. Теневой лаз, о котором штабные чинуши, рисовавшие схемы охраны, наверняка даже не вспомнили. Решетка давно прогнила. Толстый слой бурой ржавчины съел металл, а крепежные болты кто-то заботливо заменил скруткой из толстой алюминиевой проволоки. Видимо, сантехники тоже предпочитали несанкционированные пути отхода. Анна достала из кармана свой большой складной нож. Отщелкнула прочный клинок. Легко перекусить металл лезвием было невозможно. Так можно только загубить заточку, поэтому она действовала иначе. Подсунув жесткий обух ножа под алюминиевую петлю, Анна крутанула его, как ворот, натягивая металл. Пара мощных движений, и хрупкая на морозе проволока с сухим щелчком лопнула, не выдержав скручивания. 10 секунд целенаправленной работы, короткий скрип ржавого металла, и решетка поддалась. Путь вниз был свободен. Она ногами вперед скользнула в узкий бетонный колодец. Темнота подвала обрушилась мгновенно, принеся с собой густые запахи черной плесени, крысиного помета и подтекающей канализации. Подземелье государства. ПТСР, ее верный, хоть и безжалостный симбионт, автоматически переключил восприятие в боевой тактический режим. Слух обострился до предела, фильтруя фоновый шум. Она вычленяла из гудения старых труб шаги на верхних этажах, далекое хлопанье дверей, бубнёж радиостанции. Зрение адаптировалось к минимальному количеству фотонов, превращая кромешный мрак в четкие контуры и оттенки серого. Подвал представлял собой хаотичный лабиринт. Он был завален остованной мебели, рассохшимися картонными папками архивов за прошлые десятилетия и пустыми списанными сейфами. Анна двигалась бесшумно, перетекая от одной тени к другой. Она ориентировалась исключительно по внутренней памяти, интуитивно выстраивая пространственную геометрию типовых советских госучреждений. Лестничная клетка черного входа. Металлическая дверь закрыта на примитивный навесной замок. 3 секунды на манипуляцию куском жесткой проволоки в личинке, душка сухо щелкнула, освобождая доступ к вертикальным коммуникациям. Первый этаж. Длинный, уходящий в перспективу коридор с тускло, эпилептически мигающими люминесцентными лампами. В воздухе висел запах дешевого растворимого кофе и кислого табачного дыма. Где-то в дальнем конце коридора у дежурки монотонно бубнил диктор из телевизора. Анна мягким кошачьим шагом преодолела полосу света и начала подъем по лестнице. Мраморная крошка ступеней не издала ни единого звука под протекторами ее ботинок. Она была призраком. Несанкционированным процессом, вирусным кодом,
глубоко проникшим в ядро операционной системы районного масштаба. 3-й этаж. Олимп. Здесь воздух был чище. На полу лежала толстая, гасящая шаги ковровая дорожка. Двери кабинетов были сделаны не из прессованных опилок, а из тяжелого шпона. Кабинет начальника РОВД располагался в самом тупике коридора. Его охраняла массивная, двустворчатая дубовая дверь с сияющей латунной табличкой «Шилов Д.А». На верхнем косяке двери пульсировал крошечный красный светодиод. Автономная сигнализация. Корнеев предоставил точные данные. Грубое механическое вскрытие замка немедленно приведет к размыканию магнитного контура и сработке ревуна в дежурной части. Однако любая техническая система безопасности эпохи нулевых, установленная в глубокой провинции, страдала одной врожденной болезнью – халатностью подрядчиков при монтаже. Провода от Геркона шли не внутри бетонной штробы, как требовал ГОСТ, а лениво прятались под дешевым пластиковым кабель-каналом, приклеенным поверх деревянного наличника. Анна аккуратно подцепила кончиком лезвия пластиковую крышку. Она с легким щелчком отскочила. Обнажилась тонкая витая пара в белой изоляции. Одно выверенное, точное движение острия, она зачистила пластик и плотно скрутила медные жилы между собой. Цепь замкнулась в обход магнитоконтактного датчика на самой двери. Красный диод даже не мигнул, продолжая исправно гореть. Иллюзия безопасности была сохранена. Теперь замок. Она вставила лезвие в узкую щель между тяжелой дверью и косяком. Нащупала скошенный язычок механизма. Надавила с силой, используя нож как рычаг. Старый, несмазанный механизм сухо клацнул, сдаваясь перед грубым физическим воздействием. Дверь плавно подалась внутрь. Кабинет полковника Шилова пах дорогой мебельной кожей, перегаром абсолютной власти и застарелой безнаказанностью. Лунный свет, пробивающийся сквозь горизонтальные жалюзи панорамного окна, расчертил дорогой персидский ковер на ровные, математически правильные сектора. В углу массивный стол из темного дуба. Директорское кресло. Оружейная стойка с блестящими подарочными саблями. И то, ради чего весь этот код был запущен. Тяжелый металлический куб в самом темном углу. Старый советский засыпной сейф класса А. 300 килограммов легированной стали с кварцевым песком между листами делали тихое вскрытие этого монстра без ключей абсолютно невозможным. Но Анна пришла сюда не воровать, а ломать систему. Она не собиралась тратить часы на возню с отмычками или будить весь отдел визгом болгарки. У нее был свой, сугубо утилитарный метод, обладающий стопроцентной эффективностью. Анна помнила слова Корнеева. Ключи от старого советского сейфа Шилов всегда носил при себе на тяжелой связке. Ждать оставалось недолго. Она скользнула в густую тень за массивный деревянный шкаф, полностью слившись с мраком кабинета. Дыхание остановилось. Пульс замедлился. Тело превратилось в сжатую до предела пружину. Спустя пару минут в пустом коридоре 3-го этажа раздались тяжелые, уверенные, чеканящие шаг звуки. Кто-то целенаправленно шел к кабинету. Хлопнула внешняя дверь приемной. Шилов. Главный мент города никому не доверял. Поняв из радиоперехватов, что бессмысленная облава в холодных промзонах не приносит результатов, а дичь ускользает, он принял единственно верное решение. Полковник лично вернулся в отдел, чтобы забрать из сейфа свой главный страховой полис, тетради и диск с компроматом и перепрятать их в более надежное место. Старый волк чуял запах дыма. Медная ручка двери плавно повернулась. Шилов вошел внутрь. Он не стал щелкать выключателем, действуя по привычке хозяина, знающего каждый сантиметр своей берлоги. Его массивная, грузная фигура в кожаной куртке четко выделялась черным силуэтом на фоне освещенного дверного проема приемной. Он сделал 2 тяжелых шага к столу и вдруг
замер. Полковник шумно втянул носом воздух. Рефлексы старого битого опера, выжившего в мясорубке бандитских разборок 90-х годов, сработали безупречно, несмотря на слои жира и годы кабинетной работы. Он уловил чужой запах. В спёртом воздухе кабинета явственно пахло морозным озоном и ледяным зимним лесом. Рука Шилова мгновенно, без малейшей задержки на раздумья, нырнула под полу кожаной куртки. Пальцы привычно обхватили рифленую рукоять тяжелого армейского ТТ, выхватывая оружие из оперативной кобуры. «Стоять, сука!» — хрипло, по-звериному рявкнул он, вскидывая ствол в сторону чернеющей тени у шкафа. Это была микросекунда, в которой реакция сталкивается с биологией. Шилов уже давил на спусковой крючок, но Анна действовала на скоростях, абсолютно недоступных для расслабленного номенклатурного человека. Она инстинктивно ушла вниз, перекатом уходя за массивный кожаный диван. Пуля в щепки разнесла край столешницы прямо над ее головой, осыпав лицо колючими опилками. Грянул выстрел. В тесном, закрытом пространстве кабинета звук ударил по барабанным перепонкам с оглушительной силой кузнечного молота. Остроконечная пуля калибра 7,62 мм со злым свистом пропорола воздух ровно в той точке, где голова Анны находилась долю секунды назад. Свинцовая оса с треском впилась в деревянную обшивку стены. Воздух мгновенно наполнился кислой, едкой вонью сгоревшего бездымного пороха. Прежде чем Шилов успел компенсировать сильную отдачу пистолета Токарева и навести ствол для второго, корректирующего выстрела, Анна уже разорвала дистанцию, войдя в ближний бой. Использовав инерцию переката, она снизу вверх рванулась к полковнику, жестко подбивая его на замах левую руку и одновременно нанося хлесткий, сокрушительный удар основанием ладони в коленную чашечку его опорной ноги. Раздался влажный тошнотворный хруст. Коленный сустав, обремененный 1,5 центнерами лишнего веса, не выдержав резкого бокового удара, подломился внутрь под неестественным углом. Полковник хрипло, с присвистом взвыл. Его массивная туша потеряла точку опоры и начала стремительно оседать. В эту же секунду Анна перехватила его правую кисть с пистолетом и резко крутанула ее против часовой стрелки, ломая сустав на излом. Сухожилия затрещали. ТТ с глухим металлическим стуком выпал из разжавшихся, онемевших пальцев на персидский ковер. Но Шилов был матерым зверем. Инстинкты убийцы еще жили в нем. Теряя равновесие и заваливаясь на бок, он в отчаянном рывке выбросил вперед свободную левую руку, целясь Анне в лицо. Удар наотмашь получился тяжелым, как прилет чугунной кувалды. Кулак впечатался в скулу Анны, ее голова резко дернулась в сторону. Во рту мгновенно появился теплый густой металлический привкус крови из рассеченной щеки. В глазах вспыхнул сноп белых, слепящих искр. Левая височная доля, поврежденная старой контузией, взорвалась знакомой пульсирующей болью. Однако эта боль не отключила ее сознание. Наоборот, она сняла последние внутренние тормоза. Анна развернулась на носках, гася кинетическую инерцию полученного удара, и нанесла короткий, рубящий удар правым локтем сверху вниз, точно в челюсть падающего на пол полковника. Челюстная кость треснула с сухим звуком сломанной ветки. Грузное тело полковника плашмя рухнуло на ковер. Хозяин города был повержен в собственной цитадели. Его сознание погасло. Анна замерла, тяжело, со свистом втягивая воздух ноздрями. Она сплюнула вязкую кровь на ковер прямо рядом с лицом полковника. В голове гудел монотонный трансформаторный шум. Но времени на анализ собственных повреждений не было. Она тут же опустилась на колено возле обмякшей туши. Пальцы быстро нащупали на брючном ремне полковника тяжелую звенящую связку. Сорвав карабин, она рванулась к сейфу в углу. Обычный длинный сейфовый ключ с двойной бородкой. Анна вставила его в замочную скважину, поворот,
Тяжелый ридельный механизм внутри стальной двери отозвался сочным, глухим металлическим щелчком. Провернув ключ до упора, Анна потянула массивную ручку на себя. Сейф открылся. На металлических полках ровными аккуратными рядами лежали плотные пачки 100-долларовых купюр в банковских упаковках. Рядом золотые кольца и цепи в прозрачных пластиковых пакетах. На нижней полке тускло блестели несколько неучтенных стволов. Но бумажные деньги и желтый металл ее не интересовали. На средней полке, отдельно от всего, лежали 3 пухлые общие тетради в дешевых коленкоровых обложках и белый, неприметный почтовый конверт. Она схватила тетради. Быстро пролистала страницы, выхватывая данные в лунном свете, падавшем из окна. Ровные столбики цифр. Знакомые фамилии депутатов, коммерсантов, прокурорских работников, даты платежей, доли. Это была настоящая, неприлизанная для налоговых инспекций история болезни этого города. Бухгалтерия смерти. Анна свернула тетради и плотно утрамбовала их на дно своего рюкзака. Пальцы нащупали гладкую бумагу конверта. Сквозь нее отчетливо прощупывался жесткий пластиковый круг. Компакт-диск. Смертный приговор империи Шилова, выжженный лазером на тончайшем слое фольги. Она бережно опустила конверт во внутренний нагрудный карман куртки, ближе к сердцу. Очередной этап операции был завершен. Осталось выбраться отсюда живой. Оглушительный выстрел из ТТ перебудил все здание. Снизу, с первого этажа, уже доносились истошные крики, топот множества тяжелых ботинок по бетонным ступеням, металлический лязг передергиваемых затворов автоматов Калашникова. Испуганный сержант в дежурке вдавил тревожную кнопку. Здание РОВД автоматически переходило в режим глухой внутренней изоляции. Мышеловка захлопывалась. Она подхватила свой рюкзак. Коротким движением проверила сохранность конверта с диском во внутреннем кармане куртки и бесшумно выскользнула из кабинета в длинный коридор. Путь по парадной лестнице был физически отрезан. Там уже стопотом поднималась группа захвата из резервной смены. Прыжок из окна 3-го этажа на обледенелый асфальт гарантировал множественные переломы нижних конечностей и последующее пленение. Анна развернулась и быстро пошла по коридору в противоположное, левое крыло. Туда, где располагались технические и хозяйственные помещения. Она действовала на опережение алгоритма, ломая привычную линейную логику милицейского мышления. Вместо того, чтобы в панике прорываться к заблокированным выходам, она искала распределительный щит. Тяжелая железная дверь с выцветшей желтой молнией и надписью «380 вольт» оказалась не заперта. Навесной замок просто висел на петле. Внутри тесной щитовой ровно гудели старые трансформаторы, пахло озоном, перегретой изоляцией и мышами. На стене чернел рубильник главного ввода. Тяжелая карбонитовая рукоятка размером с предплечье. Анна обхватила рукоятку обеими руками и с силой, всем весом дернула ее вниз. Контакты разошлись с громким треском и снопом синих искр. Здание РОВД мгновенно ослепло. Погасли люминесцентные лампы в коридорах. Отключились ЭЛТ-мониторы в дежурной части. Замолкла, подавившись собственным воем, ревущая сирена сигнализации. Огромная бетонная коробка погрузилась во мрак, нарушаемый лишь бледными пятнами лунного света, падающими сквозь окна в торцах коридоров. Тьма была ее единственной союзницей. Тьма была ее естественной средой обитания. Для людей в форме, привыкших действовать при свете ламп и уличных фонарей, внезапный блэкаут стал фактором абсолютной пространственной дезориентации. Для Анны, ведомой своим ПТСР, темнота означала возвращение в привычную зону комфорта. Анна достала из бокового кармана куртки небольшой алюминиевый тактический фонарь, очередной полезный трофей из бардачка БМВ.
Большим пальцем нащупала кнопку торцевого включения. Режим «Стробоскоп». Выскочив из щитовой обратно в длинный коридор, она нос к носу столкнулась с 3 оперативниками. Они бежали на ощупь, выставив перед собой короткие стволы АКСУ, спотыкаясь и ругаясь в темноте. Анна вскинула руку с фонарем. Ослепляющая, пульсирующая серия мощных белых вспышек ударила им прямо по расширенным в темноте зрачкам. Стробоскоп мгновенно сбил операм прицел, лишая возможности сориентироваться. Оперативники инстинктивно вскинули свободные руки к лицам, зажмурились и пошатнулись, полностью потеряв координацию в пространстве. Анна не стала стрелять им в грудь или голову. Лишние трупы были ей не нужны. Она жестко опустила ствол трофейного ПМ, целясь по нижнему уровню, и отработала на автомате хладнокровными тактическими двойками. Хлоп-хлоп, хлоп-хлоп, хлоп-хлоп. В замкнутом пространстве коридора грохот Макарова ударил по ушам с оглушительной силой, слившись в единый плотный гул. Вспышки пороховых газов на миг выхватили из темноты силуэты падающих мужчин. 6 выпущенных 9-миллиметровых пуль, пущенных по ногам в узком бетонном проходе, сработали безупречно. Затвор пистолета со щелчком встал на задержку, магазин опустел. 3 оперативников почти одновременно рухнули на линолеум, выронив автоматы и хватаясь за простреленные голени. В темноте кто-то дико, матерно закричал от боли. Налетев друг на друга, они устроили в узком проходе сплошную кучу малу. Анна перемахнула через барахтающиеся на полу тела, даже не сбавив шага. Она двигалась к черной бетонной лестнице, ведущей во внутренний двор, гаражным боксом. Внизу, у распахнутой железной двери выхода, ее поджидал последний рубеж — дежурный сержант. Он стоял в дверном проеме, вцепившись побелевшими пальцами в цевье автомата Калашникова. Для Анны его грузный силуэт в бронежилете четко рисовался на фоне тусклого уличного света из двора, но сам сержант испуганно всматривался вверх, в непроглядную черную пасть лестничной клетки. Он слышал быстрые шаги, но не видел цель. Анна не стала испытывать судьбу. На середине последнего пролета она резко затормозила, с силой шаркнув подошвой по бетону, и наотмашь крутанула пустой пистолет Макарова вниз по ступеням. Тяжелое железо с грохотом и звоном покатилось по бетону, имитируя падение человека. Сержант, поддавшись панике и безусловному рефлексу, мгновенно вскинул АКСу и нажал на спусковой крючок, заливая огнем нижние ступени, куда улетел ствол. Короткая нервная очередь громом покатилась по пролетам, пули выбили фонтаны искр из бетона, но ушли в пустоту. Сама Анна в эту секунду уже скользила вниз у противоположной стены. Используя грохот автомата и момент, когда сержант отвлекся на ложный шум, она в один прыжок разорвала дистанцию и шагнула к нему сбоку. Короткий, акцентированный, рубящий удар ребром жесткой ладони по боковой поверхности шеи, блуждающий нерв, получил мгновенную перегрузку. Сержант обмяк, как пустой мешок, выронил бесполезный автомат и осел по косяку двери. Путь во внутренний двор был свободен. Двор встретил ее колючим ледяным ветром. Возле открытых ворот кирпичного гаража стоял служебный УАЗ. Двигатель внедорожника призывно тарахтел, выпуская клубы сизого дыма из выхлопной трубы. Водитель завел машину для прогрева перед выездом на прочесывание. Самого водителя в кабине не наблюдалось. Вероятно, он побежал внутрь здания на звуки первых выстрелов, оставив ключи в замке зажигания. Анна запрыгнула в холодный, пропахший дешевым бензином, мокрой псиной и крепким табаком салон. Бросила рюкзак на соседнее пассажирское сиденье. Левой рукой выжила тугое сцепление, правой с хрустом воткнула первую передачу. Тяжелый рамный кузов дернулся с места. Мотор натужно взревел. Внешние ворота внутреннего двора были наглухо закрыты. 2 массивные железные створки, сваренные из толстой арматуры. Она не стала тратить секунды на поиски пульта управления или вылазку для снятия засова.
Она просто вдавила педаль газа в протертый резиновый коврик. УАЗ на полном ходу с оглушительным лязгающим грохотом протаранил ворота. Удар был страшной силы. Стальные петли с визгом вырвало из кирпичной кладки столбов. Створки распахнулись в стороны, машина вырвалась из периметра на ночную пустую улицу, разбрасывая по обледенелому асфальту ошметки разбитых фар и куски помятого бампера. Где-то сзади, из разбитых окон второго этажа отдела, кто-то запоздало открыл шквальный огонь вослед. Свинцовые пули звонко защелкали по металлу кузова, высекая снопы желтых искр. Одно боковое стекло со стороны багажника брызнуло мелкой стеклянной крошкой в салон. Но Анна уже выкрутила руль, вписывая тяжелую машину в крутой поворот, и скрылась за спасительным углом длинной бетонной пятиэтажки. Погони за ней не последовало и не могло последовать. Она позаботилась об этой детали алгоритма заранее, когда только проникала на охраняемую территорию. Острый большой складной нож легко и бесшумно прошивал тугую резину милицейских покрышек. Весь оперативный автопарк районного отдела тоскливо оседал на спущенных, порезанных скатах. Механизм преследования был заблокирован на аппаратном уровне. Город стремительно оставался позади. Этот грязный, задыхающийся от угольной пыли, пораженный коррупционной онкологией населенный пункт. Город, которому она сегодня ночью пустила дурную кровь. Утро встретило ее ярким, агрессивно режущим уставшие глаза солнцем. Небо над трассой было пронзительно синим, морозным, звенящим. Таким стерильно чистым оно бывает исключительно в операционных палатах. Когда пораженные гангреной ткани ампутированы, гной вычищен, и организм делает первую, неуверенную попытку задышать заново, без боли. Расчищая бампером глубокий снег, Анна загнала изувеченный УАЗ в густую лесополосу на самой границе района. Надежно забросала машину сухими ветками дуба и упавшими сучьями, свинтила номера и швырнула их далеко в сугроб. Оставлять за собой явные следы было нельзя. На трассу она вышла уже на рассвете. Провинциальный отдел милиции остался позади, а впереди были 3 суток изматывающего, рваного пути. Чтобы сбить спесь с перехватов, Анна первым делом избавилась от приметной куртки цвета хаки. На придорожном пятачке у дальнобойщиков она за копейки купила с рук поношенный, неприметный пуховик. Там же раздобыла огромный клетчатый баул челночницы, в который на самое дно упаковала свой рюкзак с тетрадями Шилова и диском. Теперь со стороны она казалась обычной рыночной торговкой, коих в 2004 году на дорогах были тысячи. Пересаживаясь с одной попутной фуры на другую, Анна упорно пробивалась к крупному областному центру. И вот, спустя 3 дня, она сидела на жесткой пластиковой скамейке в гулком зале вокзала. Вокруг кипела обычная вокзальная жизнь. Пахло жареными беляшами, дешевым чаем в пластиковых стаканчиках и ядовитой хлоркой от свежевымытого пола. Из хрипящих динамиков под потолком монотонный механический голос объявил о прибытии очередного проходящего скорого поезда. Пассажиры суетились, тащили сумки, люди жили своей мирной мещанской жизнью, бесконечно далекой от ночных перестрелок в темных коридорах, сломанных костей и въевшегося в кожу запаха пороха. Анна скользнула взглядом по толпе и на секунду прикрыла глаза. Острая боль в разбитой полковником скуле все еще напоминала о себе глухой, ноющей пульсацией. Рядом с ней на скамейку плавно опустился мужчина. Он появился словно из ниоткуда, абсолютно не привлекая к себе внимания окружающих. Серый неприметный плащ, возраст около 40, усталое, интеллигентное лицо, очки в тонкой металлической оправе. С виду обычный вузовский преподаватель или инженер. И только цепкий, холодный, сканирующий взгляд выдавал в нем человека, чья профессия обязывает читать не слова, а скрытые мотивы. Его звали Одинцов.
Старший офицер службы собственной безопасности федерального ведомства. Человек, представляющий совершенно другую систему. Систему более жесткую, масштабную и безжалостную. Но в отличие от местечкового князька Шилова, играющую по государственным правилам и ГОСТам. Они уже пересекались с Анной в прошлом. Там, в Чечне, в 2001-м, когда Одинцов хладнокровно расследовал масштабные хищения военной гуманитарной помощи, отправляя в Лефортово целые колонны тыловых генералов. Анна молча, не поворачивая головы в его сторону, придвинула по скользкому пластику скамейки объемный плотный бумажный пакет из-под продуктов. Одинцов точно так же молча накрыл пакет ладонью. Пальцы привычно оценили вес и габариты содержимого. «Что внутри?» — тихо, не разжимая губ, спросил он. Его взгляд был устремлен прямо перед собой на мигающее красными пикселями электронное табло расписания. «Черная бухгалтерия Шилова», — также тихо ответила Анна. «Счета, откаты, транзакции общака за 5 лет, весь район и половина вашей верхушки, плюс цифровой бэкап на диске, все цифры с фамилиями и датами». Одинцов чуть заметно на миллиметр кивнул. Его указательный палец нащупал сквозь плотную оберточную бумагу жесткий бескомпромиссный контур пластикового компакт-диска. «Что с Шиловым?» «Жив. Лежит в кабинете со сломанной челюстью и коленом», — сухо отчиталась Анна. «У вас максимум сутки, пока они не начали сжечь архивы. Тут хватит на пару десятков уголовных дел». «Понимаешь, что наделала?» Одинцов смерил ее тревожным взглядом. «Полетят головы. Система будет рыть землю, чтобы найти того, кто это слил». «Меня там не было», — ровным голосом произнесла Анна. Лицо — непроницаемая маска. Был конфликт местных элит из-за передела собственности. Махинации всплыли случайно. Это самая удобная для вас официальная версия. Одинцов усмехнулся. Сухой, профессиональный, циничной усмешкой опера, который понимает правила игры лучше, чем кто-либо. Рабочая версия. Береги себя, Аня. Война давно закончилась. Прекращай искать огневые точки в мирном городе. Он медленно поднялся со скамейки, застегнул пуговицу на пальто и бесследно растворился в густой толпе спешащих пассажиров. Он уносил с собой в невзрачном, заляпанном жиром бумажном пакете тротиловый эквивалент информационной бомбы. Бомбы, способные разрушить выстроенную годами коррупционную империю надежнее, быстрее и тише, чем прямая атака целой дивизии федерального спецназа. Бумага бьет камень. Спустя 3 суток короткая, выверенная до буквы сводка новостей на Центральном областном телеканале сообщит о масштабной, блестяще спланированной антикоррупционной операции федеральных силовых структур. Диктор ровным поставленным баритоном зачитает с суфлера текст. В районном центре произведены массовые аресты руководящего состава сотрудников местного РОВД. В ходе обысков изъяты крупные суммы неучтенных наличных денег, драгоценностей и незаконно хранящееся огнестрельное оружие. Начальник отдела, полковник милиции Денис Шилов, по официальной версии задержанный при попытке оказать вооруженное сопротивление, взят под стражу прямо в палате интенсивной терапии травматологического отделения. Обнаружена, задокументирована и ликвидирована крупная региональная сеть наркоторговли. Ведется следствие. В новостях, разумеется, не будет ни единого слова, ни малейшего намека на то, кто именно той морозной ночью провел санитарную зачистку этой прогнившей, охамевшей от крови системы. Анна этот выпуск новостей уже не услышит. Она стояла на обочине пустой федеральной трассы, стрелой уходящей далеко за горизонт. Пронизывающий колючий зимний ветер трепал ее короткие волосы. Тяжелый рейдовый рюкзак привычно до мозоли оттягивал левое плечо. Она не чувствовала себя спасителем на белом коне. Она не испытывала ни пафосного триумфа,
ни сладкого морального удовлетворения от выполненного долга. Морализаторство и рефлексия — это для тех обывателей, кто смотрит на устройство мира через безопасный прямоугольник телевизора, сидя на мягком диване. Внутри нее по-прежнему зияла черная, холодная пустота, навсегда выжженная Кавказской войной. ПТСР никуда не делся. Он не растворился в воздухе. Он просто свернулся в клубок, затаился в глубоких слоях подкорки, перейдя в фоновый режим работы, ожидая очередного триггера для активации. Но сейчас, в эту конкретную секунду, на этой трассе, воздух в легкие поступал чуть свободнее. Дышать стало физически легче. Разведданные собраны и переданы. Вскрытый гнойник выжжен дотла. Жизнь в одном отдельно взятом задыхающемся городе была принудительно, через кровь и сломанные кости, возвращена в нормальное русло. Территория очищена от падали. Анна подняла руку в потертой перчатке, привычным жестом голосуя проходящей мимо фуре дальнобойщика. Тяжелый многотонный грузовик с громким облегченным шипением сбрасываемых пневматических тормозов остановился у заснеженной обочины. Пассажирская дверь кабины гостеприимно распахнулась. Она закинула свой тяжелый рюкзак внутрь. Легко, мышечным усилием, подтянулась на хромированной подножке и с сухим стуком захлопнула за собой дверь. Машина тяжело тронулась с места, разгоняясь, наматывая километры на кардан и постепенно растворяясь в серой, непроницаемой дымке уральской зимы. Она продолжала свой бесконечный маршрут по промерзшим просторам страны. Одинокая, безотказная мышеловка, пружина, готовая захлопнуться там, где механизм отбора дает сбой. Хищники часто забывают. В лесу всегда есть тот, кто стоит на ступень выше в пищевой цепи. И этот кто-то не ведет переговоров. Он просто делает контрольный выстрел.